Ее остановили у входа на стрельбище из-за потертой куртки и старой винтовки, словно вытащенной из музея. «VIP-дорожки не для потерянных и заплутавших», — сказала рецепционистка, оглядывая ее, будто перед ней была беженка. Один избалованный парень фыркнул. «Теперь сюда пускают уборщиц и техперсонал». Харпер промолчала. Она просто достала VIP-пропуск и прошла вперед, сквозь смех, сквозь издевки, пока 10 идеальных выстрелов не заставили всех замолчать. Хаутаурн Елити Рейндж был храмом точности, его стеклянный и стальной фасад сверкал под калифорнийским солнцем, как отполированная пуля. Внутри воздух был насыщен порохом и привилегиями, каждый отсек для стрельбы был витриной для богатейших, военных высшего ранга и спортивных феноменов. Мраморный пол, светодиодные табло, золотые рамки с фото чемпионов, красная бархатная лента, отделяющая элиту от недостойных. Сегодня Харпер Лейн стояла по другую сторону этой ленты. Ее выцветшая оливковая куртка и поношенные джинсы были кощунством по сравнению с модными тактическими костюмами остальных. Ей было 23, ее красота была естественной и неуловимой, коса сверкала, как тлеющий уголек, а глаза были резкими и глубокими. Она несла старую винтовку М1 Гарнт, отполированную временем, наследие отца, легендарного снайпера-полковника Томаса Лейна, обучившего ее стрелять в лесах, как дышать. Но толпа видела в ней никого, просто девушку из секонд-хенда. Рецепционист Дерек, с напомаженными волосами и улыбкой лезвием, перегородил ей путь. Это место не для обычных людей. VIP-дорожки для членов, а не для кого бы ты там ни была. Он указал на ее винтовку, оглядев куртку. Коннор Блейк, сын миллиардера, хмыкнул. «Уже и уборщиц пускает, что ли?» Харпер провела рукой по пропуску, старой карточке ее отца, заслуженной кровью и честью. Она спокойно протянула ее. «Я — гость». Улыбка Дерека дрогнула, когда сканер засветился зеленым, но он неохотно отступил. «Это ошибка». Смех толпы стал коридором презрения, но Харпер прошла сквозь него. В лаунже ее появление попало на прямой эфир стрельбища. Экраны телефонов вспыхнули, словно цифровая казнь. «Стрелок с пособия», — гласила подпись одного поста. «Шутка», — писали другие. «Выбросить ее». «Ставлю», она нашла этот пропуск в мусорке. Но руки Харпер не дрожали. А вот лицо ее матери, смотрящей трансляцию, побледнело, ей было больно от каждого слова. Толпа клокотала яростью, готовой вот-вот взорваться. Внутри тир был собором соревнования, с высокими потолками, цифровыми экранами, кожаными креслами, гравированным оружием, латте за $20, дети миллионеров, элита. Один из них, Тайлер Рид, с $12,000 винтовкой, насмешливо бросил. «Теперь и уборщицы здесь стреляют». Харпер шагнула через гильзу, брошенную под ноги. Молчание — ее щит. Инструктор профессор Лора Ванс, в безупречном пиджаке, вышла вперед. «Это крайне нестандартно», — произнесла она с натянутой вежливостью. С показным сочувствием, громко, чтобы все в лаунже услышали, профессор Ванс произнесла. «Хаутаурн для профессионалов, а не для благотворительных случаев с музейными экспонатами». Она указала на винтовку Харпер, ее алмазные серьги блестели на свету. «Ваше присутствие здесь — удар по нашим стандартам. Возможно, вам подойдет общественный тир». Толпа одобрительно загудела, кто-то захлопал, элитизм, как стена вокруг Харпер. «Уходите сейчас, и мы забудем этот позор», — добавила Ванс, ее слова, словно удар ножом. Коса Харпер качнулась, когда она поправила винтовку. Ее глаза сверкнули решимостью, но лицо осталось спокойным. Мать Харпер,
смотря стрим из больничной палаты, сжала руки. Насмешки инструктора были предательством ее права находиться здесь. Зрители в интернете кипели от ярости, злость на авторитарную травлю пылала, как рана в VIP-зоне. Ванесса Коул, снайпер с прицелом за $6,000 и контрактом модели, поправила оптику, ее светлые волосы струились волнами. Она посмотрела на Харпер, губы скривились. «Это тренировочная площадка, а не дешевый фильм про войну», язвительно сказала она в микрофон стрима. В соцсетях стрельбища вспыхнул шквал комментариев. «Кто это вообще такая? Уберите ее!» Главный тренер, полковник Реймонд Пирс, ветеран морпех, с грудью, полной медалей, стоял неподалеку. «Ты вообще знаешь, с какой стороны винтовку держат?» Грубо бросил он. Харпер встретила его взгляд, глаза, спокойные, не отводящие. «Разберусь», — тихо ответила она. Это было обещание. Толпа захихикала, телефоны наготове, ждали ее провала. Итан Колдуэлл, наследник миллиардера, был золотым мальчиком тира, 25 лет, темные кудри, резкие черты, глаза, обаяние и огонь, экипировка на заказ, винтовка за $60,000, сверкающая, как хищник. Он только что сделал выстрел. 9,9, 9,8, 9,7, почти идеальные баллы. Аплодисменты. Он повернулся, увидел Харпер и улыбнулся, как хищник. «Если победишь, я уйду сразу. Но если выиграю я, ты уходишь. Уборщица-то». Толпа взорвалась смехом. Он наклонился ближе, его голос — мягкий яд. «Без давления, милая». Харпер не дрогнула. Она кивнула. Ее молчание звучало громче насмешек. Зрители в интернете затаили дыхание. Они были на стороне Харпер, хотели, чтобы она сокрушила их высокомерие. Она заняла 8-ю дорожку, Коннор Блейк подошел, его треники вопили о богатстве. «Это винтовка, ископаемая», — усмехнулся он. «Ставлю, развалится при первом выстреле». Он швырнул палочку от кофе к ее ногам. «Подними, уборщица». Толпа снова захохотала, подписывая видео. Флам стира. «Проваливай, пока ногу не прострелила», — язвила Ванесса. Тренер Пирс подошел, подняв планшет как молоток. «Это элитное место. Нам не до любителей с реликвиями». Харпер спокойно собрала винтовку, ее лицо было маской спокойствия. На стриме ее мать в больнице сжимала постельное белье, каждое оскорбление болью отзывалось в сердце. Соцсети были полем боя. Свалка с винтовкой. Подделка. Комментировали политики. Тайлер Рид выкрикнул. «Почему она вообще здесь? Это стрельбище, а не столовая для бездомных». Мия Холл, в куртке от дизайнера, бросила скомканный лист оценок под ноги Харпер. «Убери, уборщица». Бумага скользнула по полу, задев ее ботинки. Но Харпер даже не дрогнула. Она проверила винтовку, глаза, нацелив 50 М. Толпа задыхалась от злости, их гнев против травли готов был взорваться. Генерал в отставке, консультант тира, сказал тренеру, чтобы весь стрим услышал. Вот к чему приводит политика стипендий. Ни дыхания, ни навыка. Толпа согласно зашумела. Ванесса снова вышла вперед. «Ты — позор. Уходи, пока не опозорила нас всех». Коннор Блейк добавил. Она, наверное, ни разу не стреляла. Наверняка украла пропуск. Смех нарастал, превращаясь в жестокий хор, бросающий в Харпер камни унижения. Ее пальцы коснулись винтовки, легкое дрожание — единственный признак напряжения. Но лицо было неподвижным, молчание — щит от презрения. Итан стрелял первым. Его движения были плавными, винтовка
продолжением его воли. Табло показало 10, 9,9, 10, 10, почти идеал, его выстрелы собраны, как кулак. Толпа взревела, их самодовольные ухмылки направлены на Харпер. «Удачи, секонд-хенд», — бросил Итан Харпер, его самодовольная ухмылка и взгляд вызов требовали, чтобы она сломалась. Комментарии на стриме взорвались. Ей конец. Никак не превзойдет это. Харпер подошла к линии. Ее М1 Гарнд была устойчива в руках, толпа замерла, телефоны наготове, чтобы снять позор. Она выдохнула, ее тело неподвижно, внимание, лазер. На расстоянии 50 метров крошечная красная точка, окруженная кольцами. Толпа затаила дыхание, гнев за ее унижение пульсировал в венах. Выстрел 1, 10. Электронное табло издало сигнал, разрезав тишину. «Случайность», — пробормотал Тайлер, скрестив руки. Харпер даже не моргнула. Выстрел 2, 10. Сигнал был резче. Улыбка Ванессы исчезла, оптика дрогнула. Выстрел 3, 10. Прозвучала мелодия, редкая, за 3 идеальных выстрела подряд. Толпа замерла, смех умер. «Новичковое везение», — пробормотал Коннор, но голос дрогнул. Харпер оставалась спокойной, глаза прикованы к цели. 4, 10. Мелодия громче, настоятельнее. Клипборд тренера Пирса дрожал в руках. 5, 10. Кто-то уронил наушники от шока. 6, 10. Тир стал могилой, все взгляды на Харпер. Ее потертая куртка сияла под светом прожекторов. Улыбка Итана исчезла, челюсть напряжена, взгляд узкий. Лайв-чат взорвался. Кто она вообще? Это безумие. Харпер поправила хват, движения точны, почти священны. Гнев толпы сменился восхищением, вера в нее росла с каждым выстрелом. 7, 10. Мелодия стала гимном, отражаясь от стальных стен. Лицо Тайлера побледнело, самоуверенность рушилась. 8, 10. Ванесса сорвала оптику, руки дрожали. 9, 10. Полная тишина. Телефоны опустились. Издевки стали прошлым. 10, идеальный. Пуля вошла точно в ту же точку, что и первая, ни миллиметра в сторону. Табло мигнуло, рекорд. 100. Мелодия прозвучала в последний раз, триумфальная. Рекорд объекта побит, объявила система. Харпер опустила винтовку, дыхание ровное, взгляд окинул зал. Толпа взорвалась, их сердца взлетели, ее победа сожгла их презрение дотла. Она повернулась, спокойно, четко, и сказала: «Отец научил меня стрелять, когда мне было 6, голос звездочка тихий, но режущий, как клинок. Он был снайпером номер 1 в своем отряде, пока вы еще учились щелкать мышкой». Толпа расступилась, головы опустились. Их жестокость стала грузом, от которого они не могли избавиться. Тренер Пирс, бывший морпех, поднялся, его глаза сияли уважением. Он начал аплодировать, медленно, решительно. Один за другим другие присоединились, аплодисменты стали приливом возмездия. Итан стоял неподвижно, его улыбка исчезла, на лице краска стыда. На табло Харпер, 100/100. Ее слабая, но сияющая улыбка задела его до самого сердца. «Я был идиотом», — сказал он, голос ломался, но было слышно на стриме. «Ты не просто лучше, ты неприкасаема». Молчание толпы было тяжелым. Их прежние насмешки — общая рана. Глаза Итана, раньше дерзкие, теперь были мягкими. Он смотрел на Харпер, ее спокойствие, ее куртка, ставшая знаком чести. Комментарии сменились. Он проиграл.
Она — королева. Тренер Пирс кивнул, голос громкий. «Мистер Колдуэлл, ваши результаты больше не являются стандартом. Отойдите». Итан опустил плечи, но его взгляд задержался на Харпер. Ее улыбка, спокойное пламя, зажгла в нем нечто новое. Толпа взревела, наблюдая, как падение Итана и восхождение Харпер переплелись. Ее триумф стал лезвием, что рассекло его гордость. Его лицо пылало, а его 10 и 9.9 теперь стали публичным унижением. Он издевался над ней, бросал вызов и проиграл перед всеми. На стриме его бледное лицо. Комментарии. Она его уничтожила. Харпер — легенда. Он сделал шаг вперед, голос, тихий, почти. «Я был неправ», — сказал Итан, почтительно, его глаза искали ее взгляд. «Ты невероятная». Харпер кивнула, ее улыбка была тихой, но теплой искоркой, которая застала его врасплох. Толпа наблюдала, их молчание стало холстом ее победы. Тренер Пирс подошел, голос грубый, но гордый. «Это была лучшая стрельба, которую я видел за 40 лет. Наследие твоего отца живет в тебе». Глаза Харпер смягчились. Обещание было исполнено. Миссия завершена. Генерал Маркус Тейд, директор тира, вышел вперед. Его седые волосы сверкали в свете LED, голос звонкий. Харпер Лейн изменила представление об исключительности. Заявил он, голос транслировался на стрим. Ее результат 100 из 100 теперь — эталон Хаутаурн. Он повернулся к персоналу, взгляд строгий. В те, кто насмехался над ней, Дерек, профессор Ванс, отстранены до рассмотрения. У нас ценится мастерство, а не статус. Толпа ахнула, виновные сжались, их высокомерие рассыпалось. Тейт поднял руку, на экране появилась цифровая табличка. Харпер Лейн, рекордсмен. Харпер стояла прямо, ее улыбка — тихое сияние, которое снова поймало взгляд Итана. Его сердце колотилось от ее грации. Стрим взорвался, аплодисменты прокатились волной. Хэштег «Решетка Харпер Лейн» стал трендом, символ правды. Победа Харпер — теперь часть легенды тира. Коннор Блейк тихо удалился, его брендовый костюм — не щит от шепота. Она уничтожила его. Ванесса молча собирала снаряжение, ее контракт модели, хрупкий, гордость, в прошлом. Тайлер, безмолвен, его винтовка не тронута, друзья отводят глаза. Решетка Харпер Лейн захватил соцсети. Ее 10 выстрелов — новая легенда. Генерал, насмехавшийся над ее происхождением, красный от стыда, пробормотал извинения, его слова утонули в аплодисментах. Мия Холл, бросавшая бумажки, сняла дизайнерскую куртку, но она не защитила от позора. Элита тира была унижена, их эксклюзивность разрушена девушкой с потертой винтовкой. Итан остался, его надменность сменилась уважением, затем — восхищением. Позже он подошел. «Можем поговорить. Я обязан тебе всем». Харпер улыбнулась, их глаза встретились, она кивнула, начало новой главы. Когда толпа редела, Итан подошел еще раз, без обычной бравады, только тихая решимость. «Я недостоин твоего времени, но был бы дураком не попытаться. Ты не просто стрелок. Ты — силатушка». Толпа снова замерла, их молчание — сцена для его уязвимости. Микрофон стрима все уловил. «Он влюблен», — промелькнул комментарий. Глаза Харпер встретили его. Улыбка углубилась, искра, осветившая его мир. «С кофе можно начать», — сказала она, голос теплый и мягкий, мост между ними. Сотрудники тира замерли, их уважение к Харпер теперь безусловно. Ее рекорд стал новой путеводной звездой. Итан ощутил, что этот момент
начало чего-то необратимого. Победа Харпер – легенда из 10 выстрелов. На табло ее имя теперь на вершине, высечено навсегда. Напоминание их презрению. Толпа, которая была стеной насмешек, теперь стояла в восхищении. Молодая спортсменка, ранее молчавшая, шагнула вперед. Я была не права, что смеялась. Ее голос дрожал. «Ты — то, чем должен быть этот Тирт». Аплодисменты разгорелись снова, волна уважения смыла прошлые обиды. Улыбка Харпер, тихая, но пронзительная, снова встретилась с взглядом Итана. Его сердце споткнулось, он видел ее силу в этом тихом свете. Стрим показал перемену, комментарии лились. Она все изменила. Решетка Арперин Спирис. Даже генерал, насмехавшийся над ее происхождением, аплодировал, лицо красное от стыда. Его слова стали прахом. Харпер стояла спокойно, ее потертая куртка — знак победы. Ее триумф изменил душу Тира. Толпа, в восторге, их злость превратилась в гордость. Ее мастерство стало маяком для всех незамеченных. Через месяц Харпер и Итан встречались, их связь закалилась в том дне. Через 3 месяца он сделал предложение. Кольцо, простое, как она, и совершенное. Они поженились скромно. А табличка в тире теперь гласила: Харпер Лейн, рекорд, 100. Хаутаурн Елити Рейндж больше не был только для элиты. Теперь он был ее. Измененной девушкой в потертых джинсах, которая заставила всех замолчать. 10 идеальными выстрелами. Харпер Лейн не нуждалась в их похвале. Она — сама цель.